に折り重なるように積み上がった流木と土砂。これはドローンで撮影した今日午前9時ごろの朝倉市山田地区の映像です。町の至るところでおびただしい数の流木が山を作っています。今も茶色く濁った水が流れています。しかし川のように見えるここも実は川ではありません。田んぼです。画面左側に見えてきたのが用水路。ここから溢れた水が田んぼや民家を飲み込みました。2階建ての住宅の1階部分は完全に土砂に埋まってしまっています。自衛隊などが作業に当たっていますが、完全復旧までにはかなりの時間を要するであろうことが映像からは伝わってきます。В высоту. Сейчас к мощному удару стихии готовится в Токио. Тайфун, по прогнозам, может обрушиться на столицу Японии уже этой ночью. В 50 километрах от Токио прорвало дамбу. Город Дзёсу ушел под воду. Сейчас местность обследуют с воздуха. Ищут людей, которые спасаются на крышах от прибывающей воды. Дома буквально смывают бурными потоками. Сообщается о пропавших без вести. Власти предупреждают о возможных утечках газа. Затопило склад, где хранились баллоны. В соседних регионах рекомендацию эвакуироваться получили 500 000 жителей. Прервано железнодорожное сообщение. По центральным трассам текут реки грязи и мусора. В нескольких городах нарушено энергоснабжение.